что сможешь перехитрить меня? Я Шерлок, черт возьми, Холмс. Ты видел, какая у меня лупа? Она огромная. Последние слова. Есть крем от загара? Крем от... Что? О, нет. Дать выманить тебя наружу. Это не самое умное решение. Меня обхитрил какой-то мальчишка в шортах. Нет! Это вздор! Чепуха! Это полная ерунда! Какой позор! Дело закрыто. Ачху. Ты чихаешь, как котенок. Полицейские были правы. Ты лапочка! Фу. Пусть отряд и был разгромлен, дух наш восковой не сломлен. А вы лимерики знаете? Жил когда-то в Кентукки один паренек. Нет. А, Диппер, ты живой! И всех убили. Я обезглавил Ларри Кинга. Ну и воображение у вас. Зато смотри, дядя, что мы отыскали. Моя голова. Я скучал по ней. Молодцы, дети. Сейчас я буду вас как следует поощрять. А может, не надо? Чего-то мне не хочется, дядя. Вот вам, вот вам, вот вам. Ну, раскрыли дело. Не сомневаюсь, что вы скажете нет. Поэтому я буду просто медленно пить свой утренний кофе. Вообще-то наш ответ да. Вот два идиота. Ты расплавила все восковые фигуры. Уверена на 99%. Этого достаточно. Итак, ты крыса. Расскажи, каково это? Эй, а ну вернись! Я прыгаю за крысой, укравшей мое ухо.